like a Hellcat. Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Виталий Аджар. И сегодня мы будем делать шалаш. А шалаш мы будем делать в лесу. Сейчас мы найдем, я найду, где будем шалаш делать. А потом приступаем. Так что, дорогие друзья, ждите. Дорогие друзья, мы уже на месте. Вот какая. Вот все, вот. Вот. Вот к этому дереву я буду пришпандорить. Я шалаш в нем, ну, к этому дереву делаю. Ну, начинаем. Сейчас мы будем, короче, ветки мы не будем, здесь акации много. Короче, мы будем из камышей делать. Начинаем. Вот, дорогие друзья, вот камыши лежат. Я их сейчас возьму и буду ломать, набирать, а потом мы это все дело в шалаше сделаем. Начинаем. Да подальше все пошло, поболело и прошло. Кто расскажет о любви, в которой прячется тепло? Где обиды, а где боль? Все пройдет само собой, как на рану сыпать соль. Ведь ранила меня стрельбой. Да подальше все пошло. Дорогие друзья, я собрал камыши. Сейчас будем к этому дереву делать шалаш. Не знаю, хватит этого или нет. Если не хватит, еще возьму. И теперь начинаем. Да подальше все пошло, поболело и прошло. Кто расскажет о любви, в которой прячется тепло? Где обиды, а где боль? Все пройдет само собой, как на рану сыпать соль. Ведь ранила меня стрельбой. Да подальше все пошло, поболело и прошло. Кто расскажет о любви, в которой прячется тепло? Где обиды, а где боль? Все пройдет само собой, как на рану сыпать соль. Ведь ранила меня стрельбой. Я брожу по улицам один, к черту этот карантин. Я болен тобой был, расстреляла мой тыл. Находила 100 причин, дабы нам не быть вместе. Типа тебе со мной стало тесно. Ой, сложно быть одному, вроде места себе не нахожу. Да, хватит мне врать. Я был как Атика, тебе лишь бы слинять. Ну а теперь дверь закрыта, давай ищи выход. Я не хочу тебя понимать. Друзья говорили, типа к этому шло, а я в ответ: да пошло оно все. Поболит, заживет, поболит и пройдет. Эй, вот увидишь, пройдет. Да подальше все пошло, поболело и прошло. Кто расскажет о любви, в которой прячется тепло? Где обиды, а где боль? Все пройдет само собой, как на рану сыпать соль. Ведь ранила меня стрельбой. Ты ранила меня стрельбой. Ты ранила меня, ты ранила меня стрельбой. Ты ранила меня, ранила меня стрельбой. Ты ранила меня, ты ранила меня стрельбой. Ранила меня. Короче, 我也觉得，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 我也觉得, короче,
Я сено и достал. Пора разлаживать и все. Смотри. Ну вот и, дорогие друзья, шалаш наконец-таки достроил. Я столько усердия задолбался очень сильно. Поставьте, пожалуйста, лайк. Я, пожалуйста, вас прошу. Вот, короче. Все. Вы как думаете? Какой шалаш получился? Поставьте на паузу. Снизу. Напишите в комментарии, какой у меня дом. Ну такой нормальный или фигня. Напишите. На паузу поставьте и напишите. Все, давайте смотрим. Вот, смотрите, вот это шалаш. Вот, видите? Это шалаш. Вот, шалаш. Сзади все. Сверху надо еще накидать сено. Сейчас кинем сено. Чуть-чуть, вот. Здесь сена валяется много. Это вообще. Так что берем вот сено, смотрите, сколько. Вот много в ветках. Вот сено сколько. Вот этого мне должно хватить, чтобы вот так вот положить. Вот, видите? Вот, все. А теперь в шалаш заходим. Вот. Смотрите, как внутри простора. Смотрите, я внутри, как офигенно. Сели вот так вот сидишь себе, в телефон играешь, вот. Видите, это шалаш во мне. Хороший шалаш. Вот, видите? Все хорошо укреплено. Вот, вообще четко. Спасибо за просмотр, дорогие друзья. Следующее видео выпущу. Только поставьте, пожалуйста, подписку и лайк. Я вам правду говорю. Спасибо большое, дорогие друзья, и до свидания.